Кстати, ребята, вот этим материалом у меня заклеен весь автомобиль. Это теплоизоляция от компании СТП. Материал имеет достаточно липкое, термостойкое и влагостойкое основание. Помимо этого он не впитывает влагу. Также у него есть еще звукопоглотительные свойства за счет, так сказать, своего состава, за счет своей структуры. И применяется он для обработки колесных арок, крыши салона автомобиля. Помимо этого пол салона, пол багажника и перегородка моторного отсека. Материал неприхотлив, опять же он очень легок в монтаже, поэтому я выбрал именно его и советую вам выбирать вот такие вот качественные материалы, как барьер премиум 4.